вот если вы сами там вот, еще можете подумать, сами вы делаете, как сделаете, монеты изменить ну вот, эту вещь. Ну, вот это все есть, конкретно для каждого, для, для каждого, ну вот, для каждой общей части.

преобразование кода во временой интерфейсной, аналогичной цифровой код и так далее. Интерфейсная часть, которая эта периферийная устройка подключается к интерфейсу. Свой интерфейс, своя интерфейсная часть. А вот эта функциональная модель, это функционально можно сказать то же самое. Новый интерфейс, очень новый интерфейс часть. Ну и опять же, мы сейчас на, на примере, рассмотрим как вот мы в периферийном четыре адресуемых регистра. Два на ввод и два народа. на, вопрос, на И вот такая будет примерно интерфейс Здесь интерфейс типа, вот, который многое, понятно, что вот, арсенал. Сверху вы видите вот эту вот вся. Это интерфейсная часть. А дальше попросту функциональность. Какая нам нужна? И вот давайте вот ее и То есть были но здесь, благодаря другому конкретному, присутствует и общее понятие, которое принадлежит для любого. для любого устройства это там

поймут внутреннее управление сигналом. Да? Внутреннее, не внешнее, не внутреннее. Теперь новое. Двунаправленный выход передачи данных. Он подключен к шине данных, интерфейса, и к внутренней шине данных этого интерфейсного устройства. Значит, в обычном состоянии он находится с точки зрения вот этих фотографов. Z-состояние, то есть не нагружает шину данных. Отключен. А когда обращение происходит к этому стройку, он, во-первых, включается и, кроме того, определяет направление передачи данных. Либо из интерфейса внутрь, либо из интерфейса в Здесь есть такой способ.

все это работает. Ну, примерно так, как мы с вами говорим. Если процессор адресуется к определенному периодисту, включая вот этот периодический устройство, дешево от сектора. Поэтому сигнал устройства выбрано, иногда он называется памятник переменной С, Ч, Силет. Выбор и став. Ч, Силет, выбор и став, иногда сигнал. Ну, часто, очень часто, этот сигнал поступает, конечно, на несуправно управляющий сигнал. На него поступают оставшиеся два у нас подъезда адреса. Сигнал набирают в сирий. И на основании э, вот этой, вот этой информации формируется внутренний сигнал. Ну и тут вопрос. Райт-америка, для тех регистраторов, формате всю данную переходит на дружбу и записывается в тот или иной регистр в зависимости от того, какой сигнал существует RAS1, а он поступает на вход С, ну, активирует эту запись в за данный регистр. И информация поступает в регистр, и дальше пошла функциональная часть. Да, как нам дальше. Если идет процедура чтения, значит, Теперь является 1 РТ2, Купер переключен на передачу информации. И тогда э, вот эти сигналы а 1 и 2, 2 поступают на вот эти регистры. Вот эти регистры, они в обычном состоянии находятся в Z. Вот здесь, знаете, вот, знаете, вот, вот здесь вот, вот, Z-состояние. То есть они отключены. От, от этой жизни. Иначе, когда будет запись, будет наложение сигнала, и будет попало. Вот. А когда здесь у нас идет процедура чтения, то например, 여기, сюда такой сигнал ОЕ вот. ОЕ аут, это выход доступен. И вот настоящий выход из этого состояния переходит в активное, информация через поступает по внутреннему данным и затем через в интерфейс. Она одновременно поступает и сюда. Но так сигнал нет. Поэтому в вот эти регистры информация данная не затише. Ну и с вами данная действия, при Вот примерно да. А вот эта информация, которая в этих регистрах считывается, она формируется где-то в функциональной части, каким-то образом. Здесь внутренний сигнал записан. Как нам не важно? Да, мы говорим только о передней. Все с точки зрения взаимодействия. Это понятно? То есть да? тут все однозначно. В конкретной реализации, вот особенно когда 51 контроллер, вот тут вы видите, подразумевается, что как бы в виде отдельных да? А когда 51 контроллер или какой-то другой, то в однопартном варианте, то ну, там может быть ну, два каких-то внешних регистра и так далее. Поэтому вся эта вещь может быть гораздо проще. Но все равно она в том или ином виде. Организация, управление, туда, туда. А Теперь типы регистров, которые могут в принципе присутствовать, и, как правило, в нашем контроле они все будут присутствовать. Эти вот регистры это регистры данных. Сразу давайте аналитическое обозначение будем использовать, потому что это в литература. все там, в принципе, в принципе,

Контроль системы, Система управления и система контролирования. Система управления. И последнее. Регистр состояния. Так. так. Ну а теперь немножко что для чего это Значит, регистр данных это в принципе все регистры данных, да. понятие самого регистра это устройство, которое может хранить информацию. Но тут как бы функциональное назначение. Вот регистры данных это данные, которые должны куда-то отправляться, дальше отправляться. Либо данные, которые процессу необходимо получить. Например, за ЦП информация зачитывается в такие регистры, и потом она считывается. А если мы хотим передать какую-то, через какой-то порт информации, вот регистрит данных, в эту информацию зачитывает, в данные данных какого-то портала. Она дальше перейдет. Регистр управления. Это регистр, куда записывается информация, э, настраивающая эту периферийную устройство на определенный вопрос. В регистр управления записывается информация, настраивающая эту периферийную устройство на определенный Cioè, то, что разных вот регистр с управлением говорит, вот такой нулевой. ну любой Значит, иногда меняется разряд. Разряд, например, не 12, а 8. Например, там скорость преобразования вот такая. Иногда для того, чтобы бороться с помехами, иногда меняют, так называемое по времени, окно захвата вот этого аналогового сигнала. Вот тоже это все определяется данными, которые находятся в регистре управления. Последний регистр состояния. Здесь хранится информация, которая говорит о состоянии периферийного устройства. Которая говорит о состоянии периферийного устройства. Вот если регистр данных, то есть в регистре управления информация не записывается процессором, то в регистре состояния информация записывается самим что. Например, АЦП преобразует, интегрирующий АЦП, время как там миллисекунды. Вот пока он там разум, в регистре состояния какой-то в разряде устанавливает, этот развед называется я за. И процессор может прочитать вот это. Информацию. И информацию. И Когда вы, как говорили, обоследовательные шипы, интерфиксы, которые там есть разряды чёткости, нечёткости, то есть разряды, которые говорят о том, правильно ли получена информация по последовательному вопросу. Вот это тоже может быть ошибка при приеме данных. Вот Это тоже информация может быть в состоянии. И так далее. Вот такие три типа регистра по эстетической части могут быть в любом признании Так, ну у меня еще по интернете части. Вопросы, пожалуйста. Хорошо. Ну да, какое действительно повторение? Понятие программы модели. конечно это средство изучения этого объекта. Вот транзистор, да? У него, как правило, несколько моделей. Вот, либо это просто ключ, когда мы говорим о нем, как вот э, работает, да, почему выключено? Это вот, как модель дается мова, это потенциальные диаграммы, которые по разному, с разных точек зрения, описывают работу этого одного и того же Каждая модель объекта отражает свои особенности объекта, свой специфический взгляд на него. У одного объекта может быть много объектов, как у транзита. То есть это мы как бы сказали, что кроме модель. Это не сам а объект, а какой-то взгляд И тогда определение. Программа-тактическая -то модель любого нас Это та информация об которая нужна для работы программисту. То есть адреса, формат, скобочка, количество и назначение его программы на структуре, формат формат, его программы, Format формат это количество и a number. данных, the result is a result. And if we say, we Danke. В нашем пути, которые мы рассмотрим, полон составляет 4 вот этих резерв. Совсем ли хозяйства? Они хозяйство. Раз мы говорим о том, что это ПЛН может относиться к любому, а не так ПЛМ центрального процесса делать компоненты регистрового файла. Таким понятием мы, теперь, мы видим, сейчас А именно, аккумулятор. Ему ну, можно даже, можно, персонально, а можно автоматически для того, чтобы какой-то действие. Программ программный счетчик. Текпоинты, указатель сцена. Регистры признаков, условия там разных, которые по-разному называются регистр состояния и так далее, и так далее. Вот у нас нашего контроля там больше новых регистров. с ними будет программа выписки модели. Четвертый этап — это шансы. Но они программные. Отсутствие, а не висковые. Это программа выписки моделей. Центральный процесса. Запоминаю, что мы Третий компонент, о котором мы говорим, это набор...